Добрый день. Сегодняшнее видео будет о том, как устранить звук сверчка. Наверное, слышите этот звук. Так вот, этот звук сверчка, он очень надоел, достает. Это у нас из-за натяжного ролика. Ранее я думал, что это из-за самих роликов. Оказывается, это натяжной механизм, потому что я зря поменял. Я раньше сначала снимал защитку, смазывал подшипники роликов. Здесь вот он натяжной ролик, а внизу, так, видно будет, нет, сейчас с этой стороны. Вот он, первый ролик, далее вот он, второй ролик натяжной, и вот я его менял раньше. Ну, можно здесь снять защитку и смазать. Это не помогало, думал, уже подшипники изношенные, смазка не помогает. Нужно менять сами ролики. Сами ролики заменил, все равно этот звук не пропал. Этот звук из-за натяжителя механизма, натяжного механизма, который вот он за этим роликом установлен. Так, его так не видно. Сейчас я буду снимать его. Вот он находится, натяжной механизм. Сейчас будем его снимать. Начинаем. Снимаем натяжные ролики. Для этого нужно вот эту крышку открыть сначала. Здесь стоит болт на 16. Болт на 16. Нужно скинуть ремень. Берем решетку, головку на 16, надавливаем вниз. И таким образом высвобождаем ремень. Так, далее нужно скинуть ремень. Вот. Надавливаете, ремень высвобождается. Ремень я скинул. Вот он ремень высвободил. Далее нужно снять сам ролик. То есть теперь уже не вниз давим, а в противоположную сторону откручивается сам болт. Вот. Видите? Болт откручивается в противоположную сторону. Сейчас снимем этот натяжной ролик. Далее нужно будет снять вот этот вот, который на генераторе, крепление генератора стоит. Вот. Нужно будет его снять. Для удобства, если кому будет не лень, вот снимите диффузор, здесь муфту, и будет легче все это снимать. Но мне лень все это снимать. Я сейчас вот высвободил болт от нижнего ролика. Вот его снимать будет легче, когда я уже сам механизм сниму. Так, чтобы снять сам механизм, нужно теперь вот этот вот
натяжной ролик снять, потому что крепление механизма, вот, крепление механизма находится за вот этим вот роликом. Так, блин, сегодня солнечно, и я не знаю, как видео получается. На экране телефона не видно. Надеюсь, вам видно. Так, ну давайте попробуем спуску. Вот так вот, наверное, будет лучше видно. Вот. Видите, вот он, болт. Находится за вот этим натяжным роликом. Поэтому снимаем сначала натяжной ролик. Высвободил болт трещоткой самой. Дело в том, что если будет трещоткой дальше снимать, здесь вот диска муфта, она будет вам мешать. То есть трещотка застрянет и все, поэтому мне пришлось сделать так. Взять ключ рожковый, головку саму поставить так и снимать вот таким образом. Ну все, сейчас сниму, буду дальше снимать. Так, вот снял, высвободил болт. Вот он, видите, натяжитель. Он, видите, у него есть такая метка. Нужно его потом дальше по метке устанавливать. Вот теперь этот натяжной ролик крепится на двух болтах. Вот он первый. И здесь снизу находится второй. Сейчас будем их снимать. Вот она, эта херовая вещь. Сверчок наш. Натяжной механизм. Я не знаю, я вот уже что только с ним не делал. Вот. И смазывал его. И ВД-40. И вот видите, внутри и солидола запихивал. В общем, почему он скрипит? Вот видите, внутри пружина. Внутри находится пружина. И эта пружина, когда двигатель работает, натяжной механизм играет. И вот этот вот скрип пружины. Я не смог его вскрыть, может быть, он видите, как заклепка. Вскрыть, чтобы все хорошо прочистить, помыть не получается у меня. Вот. Сейчас я его промою повторно. Я вот даже и не знаю, что теперь делать. Просто в моторном масле все замочить, оставить, или же вообще просто его промыть, ничего не мазать туда. Сейчас подумаем, посмотрим. Сначала промоем его, дальше будем думать. Так, почистил я это чудо немецкой инженерной мысли. Хрень эту, которая скрипит ужасно. Отмыл в бензине. Карпом у него только одно отверстие снизу, которое находится. Дело в том, что когда он установлен в машине, он вот стоит таким образом. Трудно пробраться. Промыл и сейчас решил не мазать, ну то есть ничего такого не понятно, только кроме ВД-40. Вот через это отверстие. Но это, ребят, скажу, тоже временная мера, так как при работе потом ВД-40 испаряется, смазывающие свойства исчезают, и вот эта хрень пружина опять начинает скрипеть. Я не знаю, если кому-то не лень, вот он вскрывается, не вскрывается, я не знаю, мне кажется, это заклепки, которые не открываются. Все. Вот она. Есть натяжитель гидравлический, такой же он. У меня стоит на ремне кондиционера. Вот.
Если я думал сначала оттуда снять, переставить, а этот туда конец нет. А какая разница, она опять же внизу будет. Вся байда скрипеть, шуметь. Вот. Сейчас попробую. Если опять же так же будет этот долбанный звук выходить, я извиняюсь за выражение, уже надоело, но ужасный такой звук. Вот. Придется уже покупать гидравлический натяжитель. Вот. Ну давайте попробуем. В общем, сейчас вот WD-40 побрызгаю вот из этого отверстия. Это отверстие. По возможности смажем его. Вот. Потому что я, повторюсь, уже и солидол туда впихивал. И моторное масло заливал. В общем, что-то как только не смазывал, оно временно перестает. Как только масло там засыхает, либо же, скорее всего, то, что там масло, оно становится пыльным, набирает пыль в себе. И опять же этот скрежет. Поэтому решил никакое масло туда не заливать, только WD-40. Ладно, сейчас смажем, потом будем устанавливать на место. Так, все. ВДшкой обрызгал внутри отверстия. Промыл. Устанавливаем в следующей последовательности. Сначала устанавливаем сам натяжной механизм. Затем устанавливаем сюда натяжной ролик. Вот здесь идет вот он такой болт. Натяжной ролик. Болты все ВДшкой карпом прочистил, ВДшкой опять смазал, что хорошо закручивались. Также оно крепится на двух таких болтах. То есть как когда снимали, видели, то есть одна вот сверху, другая снизу. На двух болтах крепится. Вот. Сначала сейчас установлю. Так, место установки. Вот она. Видите, нижний, когда устанавливается, вот верхний. Вот. На двух болтах. Потом уже будем устанавливать натяжной ролик на генераторе, который крепится вот здесь вот. Вот здесь вот он крепится на генераторе. Вот. Все, сейчас буду устанавливать сам механизм. Кстати, это видео может полезно быть для тех, кто решил заменить натяжной механизм, натяжные ролики. То есть также можете заменить. Все на место установил. Машину завел. Как слышите, звук пропал, мотор работает как часы. Так, что у нас получилось в итоге, ребята? Так, в общем, если у вас такой звук, смело, уверенно заявляю, что это не натяжные ролики. Я, как уже в начале видео говорил, сам несколько раз снимал ролики, подшипники смазывал, ставил, звук не пропадал, потом думал, уже подшипники изношены на роликах. Новые ролики купил, поставил, то есть зря вот расход был новый на новые ролики натяжные, то есть звук не пропал. Вся беда была в самом механизме натяжителя. Вот такое вот чудо немецкой инженерной техники. Вот. Ну, думаю, эта радость будет недолгая. Сейчас свойства WD-40 пройдут, то есть он испарится. И может опять же начаться такая байда. То есть вот опять же вот этот сверчок может начаться. Но если также пойдет, то по финансам посмотрим, если будет. То есть он, если недорогой, поставлю гидравлический натяжитель. Если нет, тогда придется опять же всю эту процедуру проделывать заново. Вот такое вот видео на сегодня. Всем удачи.